я хочу поехать на первые мировые свои соревнования. То есть я хочу попасть на эти соревнования. И когда я попаду, хоть я ничего там не займу, но мне все равно будет приятно, что я туда хоть попала. Хоть я и живу в Мироновке, в мировых, но мне это не мешает добывать награды. То есть если я добываю награды, я как бы имея радость Я бы, конечно, захотел, чтобы у нас построили какой-то манеж, чтобы там были специальные дорожки. Потому что, когда я прибегаю в соревнования, ну, приезжаю точнее, я была шиповки, мне неудобно. Потому что, когда я бегаю на тренировке, я приеду, к я обувь привыкаю. И если бы у нас был бы спортзал, вот, то есть специальные вот эти дорожки, то тогда бы было бы лучше. Почему? Потому что я мог бы одевать их, и это специально надо покрытие, и по нем бегать. Моя нога более-менее привыкала к этим шиповкам. Бег, если бы я, наверное, не бегал, я бы сейчас много очень болел, потому что все-таки оно не дало физической нагрузки. Не сначала, когда я бег, когда я бег. мне ну, очень приятно эмоции, потому что все-таки, да, это очень много сил. Некоторые люди говорят, что нечем заниматься, но я думаю об этом по-другому, потому что они могут выйти на любое поле и начать э, футбол, то есть играть в футбол. Во-вторых, они могут выходить на любые дороги, на любой участок, а там, где ровно, и много бегать они себя найдут в чем-то. Может им это нравится. И если им это понравится реально, то они смогут поставить себе цель, и они ее могут достигнуть.